это я не знаю. Пенсия – это когда человек уже старый и не работает. Пенсия – это деньги. Что купывать ежа. У меня три бабушки, ну не все, ну, не все получают пенсии, только две. И они могут что-то покупать, но они много не зарабатывают. Як там в банку, на роботі пенсія залишить від від того, ким людина працювала. Якщо вона працювала вчителі, то в неї буде маленька пенсія. Якщо там якась складна професія, то звісно, пенсія буде велика. Пенсія її виплачують пожилим людям. для того, чтобы, ну, есть такие бабушки, дедушки, у которых дети, допустим, уехали за границу, и им деньги не высылают просто. И пенсию платят старикам, это выделяет государство, выделяет им пенсию. Из национального банка. И ей выдают, ну, есть политика, чиновники, они берут гроши с казны, и выдают ей Пенсіонерам. для того, щоб вони змогли нормально прожити, бо вони вже не мають можливості для того, щоб працювати. Пенсія береться з частинки квартплати, інших податків це такий фонд. З пенсіонного фонду кому Ліба по певним состояниям, коли ти не можеш працювати. Например, та кормильца. Выход на пенсию, когда ты не можешь уже работать по состоянию здоровья. По инвалидности, когда ты не можешь опять же таки работать по состоянию здоровья. И, и когда ты только выходишь, это для из тех, кто вышел из дома, который пациент, им тоже, потому что ты не имеешь ни одного кормильца, им тоже начитывается пенсия. Государство выделяет гроши, чтобы выплачивать пенсию хоть трешки грошей. Пенсия ну, берется из налоги. Людина працює все життя, и из цього берется часть на ее пенсию. И если он мало работал, значит, или вообще не работал, значит, ему не за что получать деньги, потому что он не заслуживал. Если он работал и много трудился, тогда э, в старости лет он должен получать много денег, чтобы... Как-то проживати, щоб получал деньги за те, то он тоді отработал. І це як гарантія того, що його старість буде нормальною, гарною, і це запорука успіху та добробуту Україні і у пенсіонерів також.